Велик наш Бог, воистину велик, могуч и страшен силой и делами. Его не могут небеса вместить, и в тот же миг Он тут, Он рядом с нами. Он чуден, дивен, вечен и святой, понятен всем, как взрослым, так и детям. Он хочет жить, ходить с тобой, со мной. Его же царство в неприступном свете, его величие, мудрость и дела для нас порой совсем непостижимо. Его сияние, слава, красота так беспредельны и неповторимы. Прекрасен он, прекрасней нет его. Хвалить его, какое наслаждение и счастье есть, что познать его и отдавать ему всего себя в служении. И не понять порою, почему Бог милосерд и добр так человеку, его любовь так велика к нему, от первых дней от сотворения века. Он может море в сушу превратить, и из пустыни сделать сад чудесный, и птиц, зверей туда переместить. Но от тебя он ждет хвалебной песни. Он всюду есть, и даже без него ничто, нигде, ни в чем не выбывает. Он видит, знает, помнит всех и все, и никого из нас не забывает. Святое небо, вот его престол, подножьем ног он землю называет. Но в сердце сокрушенном его дом, покой он со смиренным разделяет. Аминь.